В Запорожье теперь есть своя организация, куда можно обратиться за помощью, если на вас оказывают давление коллекторы. Лидеры антиколлекторского движения считают, что когда тысячи людей лишились работы, выбивать с них любой ценой долги аморально. Коллекторские агентства члены ассоциации называют порождением беспредела финансовых учреждений, теневого бизнеса и коррумпированной власти. Как можете говорить и про законы не коллекторской деятельности катастрофичные для Украины часы. Ми не дамо вам в черговий раз заробляти мільярди гривень маржі на біді народу. Члены антиколлекторских ассоциаций считают, что Украина должна последовать примеру развитых стран и запретить деятельность коллекторов до окончания кризиса. Участники круглого стола решительно против возможного рассмотрения в Верховной Раде закона о коллекторской деятельности. Вместо него члены ассоциации предлагают принять закон об уголовной ответственности за моральное давление. А коллекторам они рекомендуют сосредоточиться на выбивании долгов у самих банков, кредитных союзов и прочих финансовых структур с целью возвращения вкладов граждан.